Птичка, свернув клубочком, не издав ни звука, точка. Но в первую же ночь со мною он понял, что попал в герои фильма катастрофы, дрожь, где главный монстр я. Ну что ж, я храплю, и пусть дрожат стаканы в доме. Я не фиалка в сладкой дреме. Я храплю, и это мой девичий шарм. Сигнал воздушный для пожарных. Мой храп мне недостаток, знаете. Девчонки, вызов принимайте. Запустим наш веселый флешмоб. Кто громче всхрапнет? Мой милый пишет сопли звуки, чтоб не помереть от скуки. Когда уеду к маме я на пару дней в июле, сказал, создаст стикер, пак в телегу и будет слушать для разбега мой дизельный раскат с утра. По-моему, пришла пора. Я храплю, и пусть дрожат стаканы в доме. Я не фиалка в сладкой дреме. Я храплю, и это мой девичий шарм. Сигнал воздушный для пожарных. Мой храп мне недостаток, знаете. Девчонки, вызов принимайте. Запустим наш веселый флешмоб. Кто громче всех всхрапнет?